Здравствуйте! Мощный тайфун Конгрей обрушился сегодня в полдень на восточное побережье Тайваня. Он считается одним из самых сильных за последние 30 лет. Тайфун зародился 25 октября в Тихом океане в районе Северных Марианских островов и сутки был в виде тропической депрессии. За 4 дня он набрал силу и стал мощным тайфуном, и ему было присвоено имя Конгрей. Подойдя к берегу, тайфун вызвал волны высотой до 10 метров, а выйдя на побережье, он сопровождался порывами ветра до 184 км в час и проливными дождями. На острове объявлено штормовое предупреждение. Более 6000 человек эвакуированы, закрыты школы и офисы. Тысячи солдат мобилизованы для спасательных работ. По данным СМИ, в результате разгулявшейся стихии 1 человек погиб, еще 73 пострадали. В десятках тысяч домов отсутствует электричество, отменены сотни авиарейсов. На некоторых направлениях приостановлено движение поездов. Метеорологи предупреждают жителей острова, что столь сильные порывы ветра и обильные осадки могут привести к серьезным последствиям. Это были все новости на данный момент. С вас лайк и подписка, а с нас еще больше актуальных новостей со всего мира. Берегите себя. До новых встреч!